Как часто я стою здесь и смотрю на реку? Вчера, позавчера, сегодня, завтра. Одно и то же каждый день. Какой сегодня день? Я не знаю. Время никогда еще не шло так быстро. В детстве все ощущается по-другому. Все вокруг длится так долго. А сейчас я больше не могу спокойно спать. Закрываю глаза и тут же их открываю. Каждый мой сон — это еще одна смерть. Все зависит от того, сколько ты времени уделяешь своим ощущениям. В наших силах замедлять время. Да, летим днем. Палермо. Палермо? У Джованни есть связи. Пусть организует. Представляешь, где хочешь снимать? Нет, я там не был. Видел только фото. Последний раз бывает всегда. Но когда именно, неизвестно. Поэтому все нужно делать так, словно последний раз. Сколько прошло времени? Пара дней. Неделя. Две. Наконец-то это случилось. Мне кажется, вечность. Помогите! Как узнать, что ты уже мертв? Когда больше нет снов? Или наоборот, видишь лишь сон? Сейчас. Это действительно сейчас. Сейчас.